В течение последнего месяца, когда было принято решение о проведении Дня едности к памятным датам, Рух Украина ЦИА собрал по всей Украине 100 флагов в местах, где украинский народ, по нашему мнению, одержал победу как субъект политического поля, политического права. Это флаги, которые были подписаны ребятами которые 2 февраля вышли в Одессе. Это флаги, подписанные ребятами, которые перекрыли Крым. Это флаги подписаны ребятами, которые перекрыли э, фуры, э, прохождение российских фур. Это флаги, подписаны в Запорожье, в Европетровске, которые не стали новыми народными республиками. Это флаги отовсюду где наш народ проявил свое геройство как субъект политического права. Мы шили эти флаги в одно большое полотнище, и сегодня планировали развернуть это полотнище и показать, что народ Украины стал субъектом, народ Украины един. И самое главное, что сейчас нас выведет из состояния сегодняшнего в стране, это консолидация и общее желание менять страну случилось таким образом, что произошла организационная накладка. Сегодня на Майдане проходят вечи, вечи, которая была организована спонтанно, вечи, в котором участвует большое количество общественных организаций, и мы решили перенести свою акцию. Мы переносим эту акцию через неделю, на неделю. Очень надеемся, что все люди, которые сегодня Приходили специально для того, чтобы поучаствовать в нашей акции поймут ситуацию. Мы никоим образом не хотим мешать любому проявлению народовластия. Мы считаем Майдан прямым проявлением народовластия. Ну вот. И мы а, а, через неделю снова всех запрошуем на нашу акцию, чтобы еще раз показать, народ Украины стал субъектом, народ Украины способен сам для себя написать новые правила, по которым он будет жить и народ Украины консолидирован и един. Слава Украине! Украина цена! Много лет назад я построил этот мост, вот. и сегодня годовщина Майдана, спустя два года после убийства наших братьев. Я стою на этом мосту и совершенно не понимаю, что нужно было сделать, как можно было допустить такое. Сегодня огромный накал в обществе, видите, во что он вылился. Ребята, большинство организаций Майдана видят нереализованность тех надежд, ради которых они выходили на Майдан и снова собираются. Два года мы работали после Майдана над тем, каким же образом выйти Народа Украины из той ситуации, в которой мы оказались. Единственным выходом, на наш взгляд, является установчий сбор. Это процесс, с помощью которого народ напишет новый общественный договор. По-новому договориться, как жить совместно. Мы надеемся на то, что все это услышат. Надеемся на то, что люди поддержат. Мы начинаем сейчас процесс подписания старта установочных сборов в Украине.